Всем привет! Рада видеть вас на канале Колыбель искусства. С вами Мирослава. Сегодня мы будем делать поднос в технике декупаж. Для этого мы будем использовать молды, трафарет, краски, грунт. Полный перечень вы, как всегда, найдете ниже под видео. В преддверии праздника весны, 8 марта, этот поднос будет как никогда актуален в виде подарка для себя и для дорогих вам женщин. Самый первый этап — это, естественно, мы наносим грунт. Грунт я буду использовать адагиозный для того, чтобы обезопасить дальнейшую работу, потому что глянцевая поверхность, потому что металл — это специфическая поверхность. Поэтому лучше использовать грунт, который дает более хорошую цепкость, сцепление с дальнейшим материалом. Так, приступим. Для этого я возьму кисточку. Кисточка в водичке. Всегда помните кисти в воду перед началом работы. Грунт я уже хорошо размешала со дна кверху его. И приступаем к покрытию. Я нанесла первый слой грунта, сейчас я дам высохнуть и покрою вторым слоем. Значит, я, конечно, себе немного помогу феном, но вы не торопитесь. Вот здесь торопиться точно не надо. Опять-таки, повторюсь, металл, глянец, специфическая поверхность. Лучше дать просохнуть хорошенько. Не менее 2 часов между слоями, и после второго слоя тоже как минимум пару часов, чтобы хорошо высохло. Я нанесла грунт в 2 слоя на поверхность. Значит, я сказала о том, что адагиозный грунт, забыла подчеркнуть, что он с блокирующим эффектом. То есть здесь обращайте внимание, или вы берете адагиозный с блокирующим эффектом для именно таких поверхностей, глянцевых, металлических, стеклянных, лакированных, или просто блокирующий грунт. Это важно. И следующий этап, я буду клеить декупажную карту к поверхности. Так, карта у меня уже вырезана по размеру подноса. Сейчас ее надо хорошо увлажнить с 2 сторон, как всегда. И после этого убираем лишнюю влагу с помощью бумажного полотенца. Так. С помощью файла и любой плоского инструмента, карту можете использовать. Вот таким образом хорошенько выравниваете. Опять-таки от середины к краям
Вы не только выравниваете карту на поверхности, вы еще и выгоняете лишний воздух. Это очень важно, потому что если он останется, он будет подрывать, портить работу вам. Вот. Файл хорошо защищает, поэтому не бойтесь, прям придавливайте, хорошо проходитесь по поверхности. Все, прекрасно. Легла карта, и сейчас сверху еще раз пройдемся декупажным клеем. Ну все. Смотрите, если у вас осталась лишняя бумага, я некоторую убрала туда, в серединку, есть маленькое там пространство между дном и боковинкой. Ну, в моем варианте есть. Значит, она туда ушла. Это хорошо. Если ее немного видно, не страшно, мы будем добавлять объемные элементы. Если сильно она видна, да, и как-то портит внешний вид, как обычно, наждачной бумагой немножко подделили кисточкой и убрать рукой все лишнее. Я высушила картинку, и сейчас я буду наносить защитный слой лака. Все, первый слой лака нанесен, и сейчас, пока он будет подсыхать, я начну покрывать краской наружные части подноса. Я использую меловую краску, оттенок у меня такой сиреневый, подбирайте, какой вам более подходит по цвету. Здесь в цветочной тематике это сделать просто, потому что совершенно разные оттенки, и можно с легкостью подобрать необходимый оттенок для себя. Итак, приступаем. Не надо стараться сразу выровнять на поверхности, да, краску. Мы будем покрывать в 2 слоя, и все перекроется вторым слоем. Потому что если вы будете пытаться в первый раз все идеально покрыть, краска будет некрасиво ложиться, будут такие пробелы совершенно ненужные. А вот их уже потом перекрыть сложнее, чем. Сейчас подсушу и покрою в середине все. Покрываю внутреннюю часть. Все так же, той же кисточкой, той же краской. Аккуратно старайтесь проходить, чтобы не залезть на картинку. Первый слой краски я нанесла. Сейчас она будет сохнуть, мы ее хорошо просушим.
И не будем терять время, поработаем с молдами, сделаем объемные элементы, которые необходимы нам. И после того, как мы их приклеим, покроем вторым слоем краски. В основном я буду использовать такой бордюрчик, такую косичку декоративную. Для чего? В середине подноса мы будем это делать, закрывать. Потом у нас есть здесь соединительные моменты, не знаю, видны они вам или нет. Если они у вас есть, как у меня, на вашем подносе, значит, их тоже можно закрыть декоративными элементами, сделать более привлекательный вид поверхности. Значит, в середине, снаружи, внизу мы будем делать, и на соединительных моментах мы будем делать косичку. Здесь по бокам возле ручки немного цветов. Сейчас мы приступаем к изготовлению этих объемных элементов. Для этого я буду использовать глину. Глина или паста для лепки, по-разному называется у разных производителей. Я использую вот такую, она хорошо работает, претензий к ней нет. Но есть они разные, пробуйте, какая есть у вас, какой вам удобнее. Сейчас я вам покажу, как мы будем их клеить. И таким образом прикладывать. И пока он гибкий, спокойно с ним работать. Все, выложили часть. Если посмотрели, все вам нравится, берете клей. Клей ПВА строительный. С обратной стороны промазываете клеем. Часть мы приклеили к поверхности. Таким же образом я буду моделировать и клеить все оставшиеся элементы. Так, весь поднос покрыт объемным элементом, да, бордюром. И сейчас будем покрывать вторым слоем краски. Сначала небольшой плоской кисточкой покроем
элемент этот объемный внутри, так как он располагается ближе к карте, чтобы ее не испачкать, аккуратно кисточкой будем покрывать. Так, вторым слоем краски мы покрыли всю поверхность. Сейчас сушим и после этого покрываем лаком. Покрываем всю поверхность полностью, всю лаком. Поверхность покрыта лаком, она высохла хорошо, и сейчас мы будем завершать работу, а именно выделять объемные элементы с помощью краски акрилово-серебряной. Поработаем с трафаретом, украсим еще немного боковинки. Ну, собственно, и все. Приступаем сначала к украшению объемных элементов. Для этого возьмем серебряную краску акриловую. Понадобится нам кисточка жесткая. И вот прямо в краску. И такой, не нужно сильно много, полусухой кисточкой. Вот аккуратно просто будем проходиться по поверхности. Легко-легко. Просто чтобы выделить. Так, теперь где ручки, тоже их выделим, чтобы они у нас красиво. Все элементы объемные мы покрыли, еще раз повторю, акриловой серебряной краской, серебро именно. Она дала такой красивый, не плотно закрыв, да, а лишь слегка налет красивый серебряный. Меня все устраивает, мне нравится. Если вы хотите более насыщенный, пройдитесь более насыщенной краской, пройдитесь несколько раз. Но мне вот такой полупрозрачный, немножко потертый оттенок очень нравится. Дальше я подожду, пока чуть-чуть подсохнет, и буду работать с трафаретом. Приступаем к работе с трафаретом. Значит, трафарет у меня вот такой весенний, он на клеющей основе.
Это очень удобно, особенно на формах таких неровных, да. На стекле очень удобно, на тех же бутылках. Поэтому обращайте внимание при выборе трафаретов и думайте, где вы будете их применять. Если вы будете для таких работ, их можно для любых работ, но именно для таких это очень удобно. Значит, выбираю место, как бы так максимально показать. Все, трафарет я уложила так, как меня устраивает, и сейчас буду наносить краску. Так, в эту же серебряную краску, сейчас еще немножко ее добавлю. Серебряную я возьму меловой краски немного, такой приятный оттенок. Пастельный с серебряной будет очень хорошо. Будет хорошо перекликаться с рисунком на подносе. Смешаю. Жесткую кисточку. Сухую, естественно. Вот. Вот такой рисунок получился. Ну вот, такие рисунки получились на подносе. Весенние, нежные. Видеоурок подошел к завершению. Сегодня я сделала красивый яркий весенний поднос. Из обычного неприметного получился яркий и весенний. Я надеюсь, вам было интересно. Вы подчеркнули для себя какую-то необходимую информацию. Не забывайте подписываться на наш канал. Впереди вас ждет много новых видеоуроков. Я буду вам благодарна за лайки, за ваше внимание. Оставляйте свои комментарии. Все, что мы использовали сегодня на видеоуроке, будет в описании. Обращайте внимание и давайте творить вместе.